почему снег скрипит под ногами? Если на улице небольшой мороз -2 или -3 градуса, то в выпавшем снеге есть много воды. Про такой снег говорят, что он мокрый. Из мокрого снега легко лепить снежки и снежную бабу строить с крепости. Когда мороз становится сильнее, температура воздуха опускается до -5 или -10 градусов, снег замерзает сильнее и становится сухим. Из сухого снега не получается слепить снеговика, но зато он громко скрипит под ногами. Почему сухой снег скрипит? Каждая снежинка похожа на маленькую звездочку. Если мы наступаем на снег, веточки в ледяных снежинках ломаются. Снег скрипит при любом надавливании. Если на него наступили, проехали на лыжах, прокатились на санках.